Здравствуйте! Сегодня мы продолжим с вами разговор о творчестве Николая Степановича Гумилева. Прошлое занятие мы закончили на 1914 году, на начале Первой мировой войны. К началу Первой мировой войны Гумилеву уже 28 лет, он признанный поэт, автор нескольких поэтических сборников, основатель цеха поэтов, человек известный, кстати, и в научных кругах как путешественник в Африку, и человек с уже некоторой сложившейся не просто биографией, а биографической легендой. Ирина Адоевцева, одна из его учениц, она посещала занятия Академии стиха и цеха поэтов, написала довольно точно: поэт, путешественник, воин, герой — это его официальная биография, и с этим спорить нельзя. И вот в эту официальную биографию добавляется вот эта составляющая часть — воин. 18 июля 1914 года Германия объявила войну России. Незадолго до этого была в России объявлена всеобщая мобилизация. Гумилев в это время находится в Петербурге вместе со своим другом Шелейко, и они участвуют и в каких-то демонстрациях уличных, и манифестациях, которые приветствовали сербов, и присутствовали при разгроме германского посольства. Гумилев практически сразу решает, что он пойдет добровольцем на фронт, при том, что по состоянию здоровья у него был очень сильный астигматизм, он призыву не подлежал. Анна Андреевна Ахматова пишет, что он очень много сил потратил на то, чтобы попасть в действующую армию, и вот ее свидетельство: это было очень длительно и утомительно. Тем не менее, 5 августа 1914 года у нас есть запись в дневнике Блока, где он встречает Гумилева и Ахматову на Царскосельском вокзале, уже Гумилев в форме. И 13 августа 1914 года Гумилев уже в Кричевицких казармах под Новгородом, и приказом по гвардейскому запасному кавалерийскому полку номер 227 от 14 августа 1914 года он зачислен охотником, как тогда называли добровольцев, охотником в 6-й запасной эскадрон. Обучение шло около 6 месяцев, он относился к этому крайне серьезно. Ахматова вспоминала: я навещала его под Новгородом, и он говорил мне, что учится верховой езде заново. Я удивлялась, он отлично ездил на лошади, красиво и подолгу, по много верст. Оказалось, это не та езда, которая требуется в походе. Надо, чтобы рука непременно лежала так, а нога этак, иначе устанешь ты или устанешь лошадь, и без битья не обходится учение. Он рассказал, что великого князя и ефрейторы секут по ногам. После обучения Гумилев был зачислен в лейб-гвардию Уланский, Ее Величество, полк 2-й гвардейской кавалерийской дивизии. В январе 15 года Гумилев ненадолго приезжает в Петербург и 28 января читает свои стихи в Петроградском университете. У нас сохранились свидетельства об этом чтении. Это письмо Юрия Никольского. Был Гумилев, и война с ним что-то хорошее сделала. Он читал свои стихи не в нос, а просто, и в них самих были отражающие истинные моменты. Недаром Георгий на его куртке. Это было серьезно, весь он, и благоговейно. В декабре 2015 года выходит сборник Гумилева, который называется «Колчан», и в этом сборнике впервые появляются стихи Гумилева, посвященные войне. У войны в сборнике «Колчан» несколько обликов. Прежде всего, это стихотворение, которое называется «Война». Образность этого стихотворения скорее фольклорная. Вы можете вспомнить похожие цепочки образов в слове о полку Игореве, когда воины — это пахари, а битва — это жатва. Кстати, в древнерусских летописях тоже довольно часто используется эта образность. Давайте посмотрим это стихотворение. «Как собака на цепи тяжелой тявкает за лесом пулемет, и жужжат шрапнели, словно пчелы, собирая ярко-красный мед. А ура вдали, как будто пенье, трудный день окончивших жнецов. Скажешь, это мирное селение, самый благостный из вечеров. И воистину светло и свято дело величавое войны.
Серафимы ясно и крылаты за плечами воинов видны. Тружеников, медленно идущих на полях, омоченных в крови, подвиг сеющих и славу жнущих, ныне, Господи, благослови. В стихотворении «Наступление», еще одно стихотворение Гумилева о войне, поражает сочетание такого высокого торжественного строя стиха и такой низкой прозы повседневности войны. Судите сами. Та страна, что могла быть раем, стала логовищем огня. Мы 4-й день наступаем, мы не ели 4 дня. Но не надо яства земного в этот страшный и светлый час от того, что Господне слово лучше хлеба питает нас. В гумилевском восприятии войны вот в рамках этого сборника, стихов этого сборника, как раз поражает столкновение таких будничных реалий и высокой патетики. Более того, сама смерть, она лишена такой мистической силы. Она очень обычна. В некоторых стихотворениях даже такие толстовские мотивы присутствуют. Вот одно из самых знаменитых стихотворений этого сборника, которое называется «Рабочее». Он стоит перед раскаленным горном, невысокий старый человек. Взгляд спокойный кажется покорным от миганья красноватых век. Все товарищи его заснули, только он один еще не спит. Все он занят отливанием пули, что меня с землей разлучит. Кончил, и глаза повеселели, возвращается, блестит луна. Дома ждет его в большой постели сонная теплая жена. Пуля им отлитая просвищет над седою вспененной двиной. Пуля им отлитая отыщет грудь мою, она пришла за мной. Упаду, смертельно затоскую, прошлое увижу наяву. Кровь ключом захлещет на сухую, пыльную и мятую траву. И Господь воздаст мне полной мерой за недолгий мой и горький век. Это сделал в блузе светло-серой невысокий старый человек. Обратите внимание на какую-то вопиющую несовместимость облика этого мирного, невысокого старого человека и его повседневного рабочего труда, и результаты его труда, вот этой смерти, которая следует за этой пулей. По интонации, я думаю, что вы могли вспомнить еще одно стихотворение, это Лермонтовское про «Ну не тем холодным сном могилы». Я думаю, что в стихотворении «Выхожу один я на дорогу» присутствовало в сознании Гумилева, когда он писал эти строки. И такого отчаяния смерти здесь нет. Есть именно вот такое очень близкое к толстовскому чувство недоумения, как сочетается обычные действия обычных людей и та страшная история, которая называется смертью. Итак, в лирике Гумилева война — это страдание, это обожженность, но это и некое высокое действие, которое имеет смысл само по себе, если мы говорим сейчас о ратном труде. И в тексте стихотворений, посвященных войне, возникает еще одно сложное сопоставление. Да, это страдание, но страдание какое-то ясное и понятное, то есть понятно, за что ты страдаешь. Оно противостоит некоему внутреннему психологическому смятению, например, биографических стихотворений, такой маленькой поэмы даже, которая называется «Пятистопные ямбы», о которой мы поговорим особо. На войне все просто и понятно. Понятно, что делать, понятно, где враг, и некое чувство даже облегчения иногда присутствует у героя этих стихотворений о том, что ему не нужно больше распутывать какие-то сложные отношения или какие-то сложные ситуации. Это очень ясная история в некотором отношении. Тоже представление о некой ясной истории войны присутствует и в прозаических, таких дневниковых заметках Николая Гумилева, которые печатались в биржевых ведомостях прямо параллельно событиям, которые происходили на фронте. Это были такие фронтовые очерки, репортажи, которые потом получили название «Записки кавалериста». Но об этих записках мы тоже поговорим несколько особо. В марте 2016 года Гумилев переходит в 5-й гусарский полк, отправляется на Салоникский фронт, по пути в Лондон, в Лондоне знакомится с писателем Честертоном, замечательным писателем.
Потом возвращается в Париж, застревает там до 18 года, поступает в распоряжение эмиссара Временного правительства и в 18 же году возвращается в Россию, в голодный, холодный и выстуженный Петербург. Первое его дело вот по возвращении — это участие в многочисленных занятиях, многочисленных литературных студий, которые в это время плодятся просто как грибы, и участие в проекте Максима Горького, который назывался, помните, издательство «Всемирная литература», мы уже о нем говорили. В этом издательстве принимали участие практически все действующие писатели, которые в тот момент существовали. Это была возможность пропитания и возможность сделать что-то для той новой культуры, которая нуждалась в освоении культуры старой, как считал Горький. Гумилев очень много трудится, он проводит много занятий, он читает множество лекций, он становится председателем Петербургского союза поэтов, сменив на этом посту Блока. Отношения с Блоком очень тяжелые, продолжают оставаться, и Блок даже с некоторым недоумением пишет о вот этой смене, потому что именно Блок сначала возглавляет Петроградский союз поэтов. Но важно, пожалуй, другое. После революции Гумилев публикует два самых своих сильных, зрелых сборника. Это сборник «Костер» 1918 года и сборник «Огненный столб» 1921 года. В сборнике «Костер» Гумилев настолько неожиданно меняет интонацию и предмет своей поэзии, что это действительно иногда кажется, что это просто другой человек писал, потому что в его стихах появляется та не вмещавшаяся раньше реальность и повседневность, которая даже в военных стихах, вот в военных стихах мы уже видели некую прозу жизни, но она была подсвечена неким высоким торжественным событием, вот смертью, ратным трудом, то есть там все время сочетались интонации высокой эпической торжественности и некого такого низкого прозаического быта. Вот в сборнике «Костер», как кажется, Гумилев впервые нащупывает вот это возможность и способность говорить об обычной жизни, как прорывается к ней. Никакой экзотики, никаких дальних стран. То, что происходит здесь и сейчас, некие зарисовки с натуры, некие понятные обычные человеческие чувства. Просто два стихотворения из этого сборника. Одно стихотворение называется «Осень». Оранжево-красное небо, порывистый ветер качает кровавую гроздь рябины, догоняв бежавшую лошадь мимо стекол оранжереи, решетки старого парка и лебединого пруда. Косматая, рыжая, рядом несется моя собака, которая мне милее даже родного брата, которую буду помнить, если она издохнет. Стук копыт участился, пыль все выше. Трудно преследовать лошадь чистой арабской крови. Придется присесть, пожалуй, задохнувшись на камень, широкий и плоский, и удивляться тупо оранжево-красному небу, и тупо слушать кричащий пронзительно ветер. Вот здесь это тонические стихи на грани верлибра, на грани свободного стиха. Это попытка передать некую сбивчивую, задохнувшуюся интонацию человека, которому трудно дышать, который действительно говорит о том, что рядом с ним, и о тех ощущениях почти физиологических, которые в данный момент испытывает. Это такая тотальная прозаизация вот этого высокого поэтического мира Гумилева. Ничего похожего мы еще в его стихах не видели. И, наконец, знаменитое стихотворение «Городок», одно из самых знаменитых стихотворений этого сборника. Над широкой рекой, пояском мостом перетянутый, городок стоит небольшой, летописцем не раз помянутый. Знаю, в этом городке человечья жизнь настоящая, словно лодочка на реке, к цели ведомой уходящая. Полосатые столбы у гауптвахты, где солдатики, под пронзительный вой трубы маршируют совсем лунатики.
На базаре всякий люд, мужики, цыгане, прохожие покупают и продают, проповедуют Слово Божие. В крепко слаженных домах ждут хозяйки белые, скромные, в самаркандских цветных платках, а глаза все такие темные. Губернаторский дворец пышет светом в часы вечерние, предводителев жеребец, удивление всей губернии. А весной идут, таясь, на кладбище девушки с милыми, шепчут, ластясь, мой яхонт князь, и целуются над могилами. Крест над церковью вознесен, символ власти ясной отеческой, и гудит малиновый звон, речью мудрою человеческой. На самом деле, я думаю, что ближе всего вы уже почувствовали интенционный настрой. Это Некрасов. Это человек, который, и поэт, который для раннего Гумилева просто немыслим как какой-то культурный контекст. Вот еще раз повторюсь, сборник «Костер» — это такой прорыв к будничной повседневности в поэзии Гумилева, совершенно поразительный, совершенно новые интонации, которых мы никогда не слышали. И, наконец, сборник «Огненный столб», который посвящен второй жене Гумилева, Анне Энгельгард. Он, ну, по сути дела, весь состоит из шедевров, он очень небольшой. Я надеюсь, что вы его прочитаете целиком. И сейчас просто какие-то отрывочки из разных стихотворений, чтобы вы почувствовали вот красоту этого стиха. Здесь снова появляется некая такая космическая торжественность, отсутствовавшая в сборнике «Костер», но она лишена патетики и риторики. Это какая-то настоящая глубина, в которой объединяется вечное и повседневное. Смотрите, например, стихотворение «Память». «Только змеи сбрасывают кожи, чтоб душа старела и росла. Мы, увы, со змеями не схожи. Мы меняем души, не тела». Или стихотворение «Слово», знаменитое стихотворение. «Вон и день, когда над миром новым Бог склонял лицо свое, тогда солнце останавливали словом, словом разрушали города. И орел не взмахивал крылами, звезды жались в ужасе к луне, если точно розовое пламя слово проплывало в вышине. А для низкой жизни были числа, как домашний подъеремный скот, потому что все оттенки смысла умное число передает». Или стихотворение, которое называется «Шестое чувство». «Прекрасно в нас влюбленное вино, и добрый хлеб, что в печь для нас садится, и женщина, которую дано, сперва измучившись, нам насладиться. Но что нам делать с розовой зарей над холодеющими небесами, где тишина и неземной покой? Что делать нам с бессмертными стихами? Ни съесть, ни выпить, ни поцеловать. Мгновение бежит неудержимо, и мы ломаем руки, но опять осуждены идти все мимо, мимо». И, наконец, именно в сборник «Огненный столб» вошло, пожалуй, самое знаменитое стихотворение Гумилева, которое называется «Заблудившийся трамвай». «Шел я по улице незнакомой, и вдруг услышал вороний грай, и звоны лютни, и дальние громы, передо мною летел трамвай. Как я вскочил на его подножку, было загадкою для меня. В воздухе огненную дорожку он оставлял и при свете дня. Мчался он бурей темной, крылатой, он заблудился в бездне времен. Остановите, вагоновожатый, остановите сейчас вагон». Поздно. Уж мы обогнули стену, мы проскочили сквозь рощу пальм, через Неву, через Нил и Сену. Мы прогремели по 3 мостам, и, промелькнув у оконной рамы, бросил нам вслед пытливый взгляд нищий старик. Конечно, тот самый, что умер в Бейруте год назад. Где я? Так томно и так тревожно сердце мое стучит в ответ. Видишь вокзал, на котором можно в Индию духа купить билет? Вывеска, кровью налитые буквы гласят: «Зеленая, знаю, тут вместо капусты и вместо брюквы мертвые головы продают». В красной рубашке, с лицом как вымя, голову срезал палач и мне. Она лежала вместе с другими, здесь, в ящике скользком, на самом дне. А в переулке забор дощатый, дом в 3 окна и серый газон. Остановите, вагоновожатый, остановите сейчас вагон. Машенька, ты здесь жила и пела, мне, жениху, ковер ткала. Где же теперь твой голос и тело? Может ли быть, что ты умерла? Как ты стонала в своей светлице? Я же с напудренной косой шел представляться императрице и не увиделся вновь с тобой. Понял теперь я,
Наша свобода только оттуда бьющий свет. Люди и тени стоят у входа в зоологический сад планет. И сразу ветер, знакомый и сладкий, и за мостом летит на меня всадника длань в железной перчатке и два копыта его коня. Верной твердынью православия врезан Исаакий в вышине. Там отслужу молебен о здравье Машеньки и панихиду по мне. И все ж навеки сердце угрюмо, и трудно дышать, и больно жить. Машенька, я никогда не думал, что можно так любить и грустить. 3 августа 1921 года Николай Степанович Гумилев был арестован ЧК по обвинению в причастии к так называемому Таганцевскому делу и 24 августа приговорен к расстрелу. Дата расстрела и место захоронения Гумилева до сих пор неизвестны. Сегодня мы с вами прощаемся. Всего доброго. Стихотворение Гумилева «Пятистопные ямбы» стоит несколько особняком в его творчестве. Это почти микропоэма, которую современники воспринимали как автобиографическую вещь, довольно редкая в поэзии Гумилева. Давайте сейчас посмотрим сам текст, само стихотворение, послушаем, а потом немножко поговорим о нем. Стихотворение называется «Пятистопные ямбы». Само название, размер этого стихотворения вы узнаете. Стихотворение посвящено другу Гумилева, замечательному переводчику Михаилу Лозинскому. Итак, стихотворение «Пятистопные ямбы». Я помню ночь, как черную наяду, в морях под знаком Южного Креста. Я плыл на юг. Могучих волн громаду взрывали мощно лопасти винта, и встречные суда, а чей отраду брала почти мгновенно темнота. О, как я их жалел! Как было странно мне думать, что они идут назад, и не остались в бухте необманной, что Дон Жуан не встретит Донны Анны, что гор алмазных не нашел Синдбад, и вечный жид несчастье во 100 крат. Но проходили месяцы. Обратно я плыл и увозил клыки слонов, картины абиссинских мастеров, меха пантер, мне нравились их пятна, и то, что прежде было непонятно, презрение к миру и усталость снов. Я молод был жаден и уверен, но дух земли молчал, высокомерен, и умерли слепящие мечты, как умирают птицы и цветы. Теперь мой голос медлен и размерен, я знаю, жизнь не удалась, и ты. Ты, для кого искал я на Леванте нетленный пурпур королевских мантий, я проиграл тебя, как Дамаянте, когда-то проиграл безумный Наль. Взлетели кости, звонкие, как сталь, упали кости, и была печаль. Сказала ты задумчивая строго, я верила, любила слишком много, а ухожу, не веря, не любя, и пред лицом всевидящего Бога, быть может, самое себя губя, навек я отрекаюсь от тебя. Твоих волос не смел поцеловать я, не даже сжать холодных тонких рук. Я сам себе был гадок, как паук, меня пугал и мучил каждый звук, и ты ушла в простом и темном платье, похожее на древнее распятие. Я не скорблю, так было надо. Правый перед собой не знаю я обид. Ни тайнами, ни радостью, ни славой мгновенный мир меня не обольстит, и женский взор то нежно, то лукавый, лишь изредка во сне меня томит. Лишь изредка, надменно и упрямо, во мне кричит ветшающий Адам, но тот, кто видел лилию Хирама, тот не грустит по сказочным садам, а набожно возводит стены храма, угодного земле и небесам. Нас много здесь собралось с молотками, и вместе нам работать веселей. Одна любовь сковала нас цепями, что адаманта тверже и светлей, и машет белоснежными крылами каких-то небывалых лебедей. Нас много, но одни во власти ночи, а колыбель других еще пуста, а тех скорбит, а других пророчит земных зеленых весен красота. Я ж прошлого увидевшие очи, грядущего разверстые уста. Все выше храм, торжественный и дивный, в нем дышит ладан и поет орган, сияют нимбы, облак переливный, свечей и солнца, радужный туман, и слышен голос мастера призывный нам, каменщикам всех времен и стран.
У нас есть письмо Гумилева, написанное Лозинскому, которому посвящено это стихотворение, и там есть такие строки. Помнишь, мы говорили о биографизме пятистопного ямба? Вообще-то с середины XIX века пятистопный ямб очень важен именно для Некрасова с его таким обнаженным, открытым, очень трагическим автобиографизмом. Вы наверняка помните «Последнюю элегию», «Умру я скоро, жалкое наследство», стихотворение «Уныние», стихотворение «Замолкни муза мести и печали» и ряд других. То есть для Некрасова пятистопный ямб — это такое острое переживание лирического героя и некая его исповедь, взгляд назад. Вот что-то похожее вдруг прорывается в стихотворении Гумилева «Пятистопные ямбы». Немедленно современники увидели в нем отражение разрыва с Анной Андреевной Ахматовой. И если мы посмотрим на внутреннее движение, внутренний сюжет этого стихотворения, это, конечно, сюжет расставания, но расставания любовного и обретения некого нового голоса, вхождения в новый цех, цех мастеров, цех поэтов. Давайте посмотрим, как движется сюжет. Сначала такие риторические, экзотические странствия в морях под знаком Южного Креста, огромное количество культурных фигур и символов, и Дон Жуан, и Донна Анна, и Синдбад, и Вечный Жид, и разные персонажи из разных исторических периодов и мифологии, и стилистика, будто стилистика из ранних стихов Гумилева. Затем уже личный сюжет не встречи, потому что герой возвращается со всеми этими клыками слонов и этой пурпурной мантии, которую он искал для героини. Ее нет, она ушла, отреклась, не дождалась. И вот этого нетленного пурпура королевских мантий уже их не для кого вести. И вот в этот момент наступает перелом. Потому что я не скорблю, так было надо. И следствием этого разрыва, следствием этого страдания, следствием этого возвращения в никуда становится такое взросление, изменение голоса и вступление в профессиональный цех. В цех поэтов, поэзия, которая описывается не как страшная, убийственная, мистическая волна. Мы помним, например, стихотворение раннего Гумилева, где встречался такой образ, а как некий профессиональный, ремесленный, технический цех. Поэзия как мастерство. И мы знаем, что Гумилев называл себя мастером. И вот отголоски этих пятистопных ямбов мы видим в том числе и в стихотворениях, которые посвящены войне. Вот если мы вернемся к сборнику «Колчан», мы увидим, как там вот эта утрата любви, вот это некое душевное смятение, которое переживает лирический герой, отражается на выборе человека, который идет на войну, потому что там мы видим лето, которое было грозами полно, и как в немолчном зове боевой трубы я вдруг услышал песнь с моей судьбы, и так рванулся в эту судьбу, как был усталый, разочарованный, одинокий. И дальше, что дали винтовку, коня и поле, полное врагов и смерти. И вдруг мы видим лирического героя, у которого счастьем душа обожжена. И не просто счастьем, а буквально эта душа с Богом беседует и со звездами. И мы видим, что это война как счастье, потому что судьба, потому что не нужно выбирать, не нужно придумывать, как разрубить вот эти мучительные отношения. Война как страдание, и страдание такое высокое. И понимаете, какая история? Очень простое и высокое героическое действие, вместо того, чтобы разбираться и распутываться в отношениях, которые запутались. Война как освобождение. Вот такой неожиданный мотив появляется от того, что в сборнике «Колчан» есть это стихотворение.
Под названием «Записки кавалериста» известно собрание очерков, которые Гумилев отправлял с фронта и печатал в газете «Биржевые ведомости» с 3 февраля 15 года по 11 января 16 года. В этих очерках отражены события, которые происходили с 2-й гвардейской кавалерийской дивизией. И это, по сути дела, одно из немногих непосредственных впечатлений, один из немногих непосредственных откликов на военные действия, которые мы читаем в той литературе, в литературе того времени. Бои, в которых участвовали уланы 2-й кавалерийской дивизии, были очень тяжелыми и кровопролитными. Особенно вот это было тяжело во время летней кампании. Гумилев пишет: «За 6-й и 7-й наша дивизия потеряла до 300 человек при 8 офицерах, и нас перевели верст за 15 в сторону. Здесь тоже непрерывный бой, но много пехоты, и мы то в резерве у нее, то занимаем полевые караулы и тому подобное. Здесь каждый день берут по несколько сот пленных германцев, а уж убивают без счету. Погода у нас неприятная, дни жаркие, ночи холодные, по временам проливные дожди, да и работы много. Даже 16 дней ни одной ночи не спали полностью, все урывками». Обратите внимание на слово «работа», которое появляется в этом письме. Если мы сопоставим записки кавалериста со стихами о войне, которые мы видели в сборнике «Колчан», то это совсем другая стилистика. Правда, она появляется не сразу. Если мы читаем записки кавалериста от очерка к очерку, мы видим, как постепенно такая высокая, торжественная, поэтическая риторика отодвигается такой обычной прозой повседневности, военной повседневности. Если мы, например, посмотрим какой-то пассаж от начала, ну, например, вот практически на первой странице только откроете в записке кавалериста: «И вечер этого дня, ясный нежный вечер, я впервые услышал за редким перелеском нарастающий гул «Ура», с которым был взят В». Ну, обозначение пункта. Надо сказать, что у нас нету никакого другого текста, только то, что было напечатано в биржевых ведомостях, нет ни черновиков, ни авторских копий, ничего. Этот текст мы знаем только по газетам, поэтому там огромные купюры военной цензуры, и, естественно, все населенные пункты обозначены только буквами. Итак, нарастающий гул «Ура», с которым был взят В. Огнезарная птица Победы в этот день слегка коснулась своим огромным крылом и меня. Вот огнезарная птица Победы — это, конечно, такой поэтический образ из, скорее, даже ранних стихов Гумилева. И вот постепенно такие остро напряженные метафоры все меньше и меньше мы встречаем на страницах этих записок. Дольше всего они задержатся в таких пейзажных зарисовках, например, на резко чернеющих ветках золотые обрывки парчи, или «Вечерело, звезды уже кое-где прокололи легкую мглу». Или «По дороге к позиции я любовался каждый день одной и той же мудрой и яркой гибелью утренней звезды на фоне акварельно-нежного рассвета». Но чаще всего метафорический строй этих записок, он будет немножко другой. И мы вычленяем в стилистике этого произведения несколько таких устойчивых образов, сравнений, метафор. Давайте посмотрим. Во-первых, чуть не на первой странице мы встречаем такое определение. Кавалеристы — это веселая странствующая артель. Мы видим вот эта странствующая артель, это скорее из лексикона средневековых поэтов, вагантов, странствующих поэтов, которые описывали некую деятельность как такую кочевую жизнь перемещающихся во времени и пространстве людей. И в данном случае вот сравнение, это веселая странствующая артель, это скорее параллель с такими школярами, вагантами. И недаром Гумилев очень любил эту поэзию, вот такую школярскую, задиристую, хулиганскую поэзию, средневековую поэзию вагантов. Дальше. В описании событий очень силен такой образ вот этого воина-конквистадора из ранней лирики. Тут мы встречаем не только упоминание, например, о Ермаке, но и Василия Алексеевича Перовского, который был кавалерийский генерал и участвовал в хивинских походах. Правда, значит, как Антон не с первого раза взял, но
это уже не важно, который заключил мир с Хивинским ханом. То есть мы видим, как некие завоевательные походы, которые пронизывают все творчество Гумилева от древних каких-то событий Аравийского полуострова до событий последних лет. И то, что происходит в Первой мировой войне, с поэтической точки зрения тоже встраивается в эту парадигму. Дальше мы встречаем отрывочки, где очень силен такой напряженный азарт, даже азарт охотника. Вот если вы читали африканские записки Гумилева, и я очень рекомендую это сделать, потому что они очень интересные, там это постоянно такой мотив. Гумилев был обладал очень таким мощным охотническим инстинктом, и вот в данном случае, в начале именно записок кавалериста, он описывает действия воинов как проявление некоего древнего азарта воина-охотника, который в каждом человеке присутствует. И здесь уже мы видим и жажду мести, и жажду боя, и некое такие яркие эскапады, охоты такой на врага. Но есть еще несколько таких линий в этих записках. Например, помимо, как мы уже сказали, такого охотничьего или конквистадорского, или такой веселой ратной работы, или у нас появятся, например, очень мощные толстовские интонации, когда война воспринимается как что-то страшно нелепое и то, чего не может быть. У Гумилева появляется еще и восприятие войны как профессионального дворянского дела. Война — это профессиональное дворянское дело в России. На страницах записок кавалериста мы видим сюжеты и некие реплики, где чувствуется вот это достоинство профессионального русского военного, который всегда в России служил. И при этом мы видим, что, например, какой-то элемент азарта, вот, о котором мы уже говорили, приводит к тому, что в описании боевых действий иногда появляются такие элементы спорта. Кстати, Гумилев употребляет это слово, и слово было такое новомодное. В начале нашего курса мы говорили с вами о том, как на рубеже 19-20 веков, особенно в начале 20 века, как появляется такая массовая мода на физические упражнения, на различные гимнастики, на увлечение спортом, в основном английским спортом. Это такие невероятно необычные записки о войне. Мы видим, что они довольно точные. Проведены были исследования, которые сопоставили то, что описывает Гумилев, с рапортами о тех событиях, которые происходили в этот момент. Там все события точны. Но вот некие оркестровки этих событий, стилистически, они очень разные, они очень пестрые. Это такой дивертисмент каких-то ярких образов и сравнений. Тут и охота, тут и воины-конквистадоры, тут и профессиональное дворянское дело, тут и некий шик в том, как ездить на лошади. И там, например, Гумилев очень такой иронический кусочек, иронически описывает то, как, например, немцы на лошади ездят и так далее. Вот это такой очень пестрый мир войны, в котором совсем нет патетики стихов, очень много повседневного быта, и при этом есть постоянно какой-то такой яркий артистизм. Но по ходу развития сюжета вот этот акцент на неком артистизме происходящего все меркнет, и вот некая такая интонация прозаическая, более точная, более сдержанная, все эти дивертисменты понемножечку отодвигающие, начинает завоевывать прозу записок кавалериста. И мы видим, как война становится все более и более будничной. Никаких там огнезарных птиц победы уже нет. Это такая повседневная работа. И, например, если вы дочитаете до того эпизода, Гумилев так его и озаглавливает, это «Самый знаменательный день моей жизни». Так вот, он описывает этот самый знаменательный день моей жизни
Речь шла о том, что нужно было удерживать превосходящие силы противника, чтобы обеспечить отступление, и это была действительно выматывающая, совершенно круглосуточная военная работа, дико вымотавшая всех участников, и полк потерял огромное количество народу. Так вот, например, когда Гумилев описывает этот день, он, цитировать не буду, сами прочитаете, обратите внимание на то, как там меняются такие кинематографические почти картины. Сначала австриец с лопатой, которые вот там рядом расположены окопы, русские, австрийские, и австриец с лопатой немножко дразнит русского, все время высовывает эту лопату, как бы, чтобы вызвать выстрел отдельный. Прапорщик, который идет, собственно, на передний край, при этом страшно волнуется. И вот жест, который передает его волнение, он пенсне протирает. Дальше пулемет, который они вытаскивают из грязи, и Улан, который вытаскивает этот пулемет из грязи не потому, что он какое-то героическое действие совершает, потому что он говорит, что вот ему очень жалко это имущество, типа денег стоит, и который подбирает винтовку австрийца тоже из этих соображений, что жалко денег стоит. И когда он, некий солдат, который арестовывает австрийского солдата, у которого на груди какой-то там крест, и с такой гордостью говорит: вот георгиевского кавалера арестовал, то есть захватил, то есть он воспринимает эту медаль как Георгиевский крест, самая высокая награда. Я, кстати, говорила уже о том, что Гумилев 2 Георгиевских креста получил за время своего пребывания на фронте за личное мужество. И заканчивается вот этот вот день, такой состоящий из большого количества людей, выжидания, какого-то дождя, усталости, напряжения. Вот когда они выбираются из-под этого страшного огня, когда появляется пехота, которая их прикрывает, они пишут: мы согласились, что это действительно было счастье. Вот записки кавалериста постепенно набирают ход, начиная с такого артистического вступления, они все больше и больше становятся действительно дневником повседневной войны. И все больше и больше каждая запись превращается в такую законченную новеллу, такой военный анекдот. И сюжетом внутренним этих записок становится не только погружение в атмосферу этой войны и приближение наше психологическое к этой войне, но и изменение тех эмоций, которые мы видим в повествователе. В любом случае, это действительно замечательное художественное произведение, которое соединяет черты высокой прозы и точного документализма. И если вас интересует этот период, то, безусловно, вы должны их прочитать. Пожалуй, самое замечательное воспоминание о Гумилеве после революции — это воспоминания Чуковского. Именно Чуковский передает ту лихорадочную деятельность, в которую погружается Гумилев в этот момент. Тогда было распространено суеверие, будто поэтическому творчеству можно научиться в 10-15 уроков. Желающих стать стихотворцами появилось в то время великое множество. Питер внезапно оказался необыкновенно богат всякими литературными студиями, в которых самые разнообразные граждане обоего пола, обычно очень невысокой культуры, собирались в определенные дни, чтобы под руководством хороших или плохих стихотворцев изучать технику поэтической речи. Так как печатание книг из-за отсутствия бумаги в те дни почти прекратилось, главным заработком многих писателей стали занятия в литературных кружках. Гумилев в первые же месяцы стал одним из наиболее деятельных студийных работников. И хотя он никогда не старался подольститься к своим многочисленным слушателям, а напротив был требователен и даже суров, все они с первых же дней горячо привязались к нему, часто провожали его гурьбой по улице, и число их из недели в неделю росло. Особенно полюбили его пролеткультовцы. Те из них, что дожили до нашего времени, и сейчас вспоминают его самыми светлыми чувствами. Между тем, курс его был очень труден. Поэт изготовил около десятка таблиц, которые его слушатели были обязаны вызубрить. Таблицы рифм, таблицы сюжетов, таблицы эпитетов, таблицы поэтических образов, именуемые им эйдологией, эйдос по-гречески образ.
От всего этого слегка веяло средневековыми догмами, но это-то и нравилось слушателям, так как они жаждали верить, что на свете существуют устойчивые, твердые законы поэтики, не подверженные никаким изменениям, и что тому, кто усвоит как следует эти законы, будет наверняка обеспечено высокое звание поэта. Счастье, что сам Гумилев никогда не следовал заповедям своих замысловатых таблиц. Даже его надменность пришлась по душе слушателям. Им казалось, что таков и должен быть подлинный мастер в общении со своими подмастерьями. Гумилев с самого начала уведомил их, что он синдик цеха поэтов, и хотя слушатели никогда не слышали ни о каких синдиках, они, увидя его гордую осанку, услышав его начальственный голос, сразу же уверовали, что это очень важный и многозначительный чин. В качестве синдика он давал оценку тому или другому произведению студийца, отказывался мотивировать эту оценку. Достаточно и того, что ваши строки одобрены мною, или ваше стихотворение я считаю плохим и не стану говорить почему. Как это ни странно, студийцам импонировала такая методика безапелляционных оценок. Они чувствовали, что синдик властный, волевой человек, что у него сильный и цельный характер, и охотно подчинялись ему. Ни о чем другом, кроме поэзии и поэтической техники, он никогда не говорил со своими питомцами, и дисциплина на его занятиях была образцовая. Мне случалось бывать в том кружке молодых поэтов, которым руководил Гумилев. Кружок назывался «Звучащая раковина». Собирался он в большой холодной мансарде фотографа Напельбаума на Невском проспекте 10. Там, усевшись на коврах или на груди мехов, окруженный восторженно внимавшей ему молодежью, главным образом юными девушками, среди которых было несколько очень талантливых, Гумилев авторитетно твердил им об эстетических догматах, о законах поэзии, твердо и неколебимо установленных им. И в голосе его была повелительность. Знаменательно, что при всем своем благоговении к поэзии он не верил ни в ее экстатическую сверхреальную сущность, ни в мистическую природу его вдохновения. Поэт для него был раньше всего умелец, искусник, властелин и повелитель прекрасных и сладостных слов. Поэтому при создании стихов он любил задавать себе как мастеру слова труднейшие формальные задачи. Например, в каждой строке его ранней поэмы «Открытие Америки» звучат лишь 2 троекратные рифмы, причем комбинации этих рифм в каждой строфе иные, так что к концу поэмы оказываются исчерпаны чуть ли не все математические возможности сочетания троекратных созвучий. На одном из первых уроков, когда мы говорили о том, что такое атмосфера начала XX века, мы говорили, что изменение бытовой среды, такая научно-техническая революция начала XX века очень сильно изменила сознание, повседневное сознание человека. И говорили о том, что бытовые предметы, которые одновременно вбирали в себя такие искусства их создателей, и озарения человеческие, и высокую науку, и такое применение в повседневном быту, как то телефон или трамвай, они были полноценными предметами поэтического вдохновения. И стихотворение «Заблудившийся трамвай» Гумилева для нас такой прекрасный пример того, как обычная черта повседневного быта мистифицируется и превращается в некий поэтический объект. Давайте сначала попробуем восстановить поэтический контекст этого стихотворения. Просто-напросто посмотрим, в каких ситуациях трамвай встречается в русской поэзии начала XX века. Замечательный исследователь поэзии начала XX века Роман Тименчик собрал, кажется, все упоминания о трамваях в поэзии рубежа веков. Я приведу только некоторые цитаты. Итак, трамвай — замечательное порождение городской культуры, который, как вы знаете, погромыхивает, который, как вы знаете, светит огонечками и издает звоночки, немедленно начал наделяться чертами живого существа. Например, Николай Оцуп. «Жаль, что утром плохо кормили голубым электрическим сеном добрые стада трамваев, и они от голода стали грустно, глядя друг другу под номер». Немедленно у трамвая появляется не то лицо, не то морда и характер. Например, Шершеневич пишет «Обнаглевшие трамваи», Маяковский «Умную морду трамвая» или «Трамвай с разбега взметнул зрачками», Багрицкий «И краснорожие трамваи, погромыхивая мордами по черепам булыжников, ползут на роздых», или Саша Черный «Пестроглазый трамвай вдалеке промелькнул».
Трамвай, который искрит, вот эти молнии голубые, которые от проводов исторгаются и которые ассоциируются, вот трамвай становится неким таким посредником между миром техники и миром природы. Например, Брюсов пишет: «С хвостом кометы трам, озаряя, прогремел». Опять Брюсов: «Трамваи мечут молнии синие». Чулков: «Голубые зорницы трамваев загорелись на миг и вновь, и вновь». Когда в 1902 году компания электрического трамвая в Москве объявила конкурс на фрески для своего здания, то известный художник Борисов Мусатов в числе эскизов представил картину, которая называлась «Девушки в кринолинах, застигнутые грозой на прогулке». А стихотворение поэта Липецкого так и называлось «Плененная молния», «Пленная молния». И в числе вот этих пленных молний перечислялся и появлялся и трамвай. Сапфир дыгою высекая по шумным улицам столиц, вагоны катятся трамвая, бесспорной былью небылиц. Более того, трамвайные звоночки начинают интерпретироваться как некий тайный мистический язык, эзотерический язык. Брюсов пишет: «Но внятны мне звонки трамваев в круг». Или Маяковский: «Язык трамвайский вы понимаете?» Позже у Хармса: «О том, как мы на трамвайном языке разговаривали. Вдруг трамваи застучали: гом-бом-биум-баум-буру-руру». Трамвай оказывается также прекрасным местом, он такой мистический, да, сиянный голубыми молниями, со странным языком, с неким выражением на лице. Он становится чудесным местом для встреч с незнакомками. Стражев: «В сверкании уличного гула она, чье имя никогда в окне трамвая вдруг мелькнула». Или Шершеневич: «Звенящий вагонет вы сдержанно, как вычурный сонет, вошли и сели». Или Агневцев: «В этом гулком вагоне трамвая, в этой мутной бессолнечной мгле были вы, как видение рая, позабывшие о рае земле». Или Шенгеле: «Сквозь блестящие окна промелькнувшего вагона на мгновение сверкнуло вдохновенное лицо. Два огромных глаза, словно капли кабошона, были впаяны плотно в черное платиновое кольцо». Но самое ужасное начинает происходить с трамваем, когда он отклоняется от своего пути. Вот тема взбесившегося трамвая, который вдруг сходит с рельсов и начинает путешествовать по пространству и времени, этот трамвай тоже появляется в поэзии начала века. Например, Шершеневич: «Переломаю мотором распухшие от водянки ноги, и пусть по тротуарам проскачет трам». Или Константин Олимпов в стихотворении, которое называется «Буква Маринетти». Маринетти, вы помните, это автор направления футуризм, первого футуристического манифеста. «Мозги черепа, улицы города, идеи, трамваи с публикой грезы мчатся по рельсам извилистых нервов в чарные будни кинема жизни». И даже такие реалисты, как Куприн, тоже не устояли. И вот вся наша планета, прекрасная Земля, представляется мне маленьким трамваем, несущимся по какой-то загадочной спирали в вечность. Вагоновожатый впереди нее, незримая никем, покорная своим таинственным законам, время, кондуктор, смерть. Вы видите, что стихотворение Гумилева «Заблудившийся трамвай» находится на пересечении нескольких таких смысловых пластов. Во-первых, в нем очень много мотивов собственно гумилевского творчества. И вот это путешествие по странам и эпохам. Но это путешествие, которое производится на таком взбесившемся трамвае, и вся эта трамвайная мистика и мифология, которая в это время формируется в русской поэзии, тоже здесь важна. Важен еще один контекст. Мы немножко говорили с вами о творчестве французского поэта Артюра Рембо, проклятого поэта. И вот у него есть стихотворение «Пьяный корабль», чьи интонации тут тоже в этом стихотворении очень чувствуются. Мы не будем сейчас подробно разбирать образный строй этого стихотворения. Вы сами можете пройти по вот этому ассоциативному ряду и понять, что вот эти
Капустные головы, которые падают в корзину в лавке, ассоциируются с головами, которые падают, отрубленные гильотиной, в такие же корзины зеленщиков во время французской революции. Вы увидите здесь и некого старика из Бейрута, которого герой помнит по своим африканским путешествиям. Здесь такой очень сложный ассоциативный ряд, и вдруг появление такой очень личной, очень нежной, очень лирической интонации, вот это обращение героини к Машеньке, которое почти не существовало раньше в поэзии Гумилева и появляется вот-вот, только сейчас, в стихотворениях 18, 19, 20 годов. Я думаю, что если вам понравились эти стихи, то вы сможете потратить какое-то время, чтобы попытаться распутать вот этот образный ассоциативный смысл, который возникает за каждой строчкой. Это стихотворение по-настоящему стоит читательских усилий.